В 3 часа ночи я нашла дочь спящей за столом. Телефон светился, увиденное остановило сердце. В 3 часа ночи дом дышал тишиной. Такой глубокой, что слышно было, как тикают часы в гостиной и как ветер осторожно трогает занавески. Я проснулась внезапно, материнское чувство, которое невозможно объяснить. Мне показалось, что в доме кто-то не спит. Я тихо встала, накинула халат и вышла из спальни. Свет в комнате дочери был выключен, но из кухни пробивалось слабое голубоватое сияние. Сердце ёкнуло, она никогда не сидела ночью на кухне. Я подошла ближе и увидела ее. Моя дочь сидела за столом, уронив голову на скрещенные руки. Она спала, перед ней лежал телефон, экран все еще светился, освещая ее бледное лицо. Рядом остывшая кружка с чаем и раскрытая тетрадь. «Солнышко», – прошептала я, но она не ответила. Я осторожно коснулась ее плеча. Она вздрогнула, но не проснулась. Тогда мой взгляд упал на телефон. И в этот момент у меня остановилось сердце. На экране был открыт чат. Длинная переписка. Я не хотела читать, честно. Я всегда уважала ее личное пространство. Но последняя строка была слишком заметной. «Если ты сегодня не ответишь, я все расскажу твоей матери». Руки задрожали. Я медленно взяла телефон, боясь разбудить дочь, и начала читать переписку сначала. Незнакомый номер, без имени. Сообщения шли уже несколько месяцев. Сначала безобидные: «Ты сегодня была красивая, как прошел день». Потом тревожные: «Слишком взрослые, слишком настойчивые. Ты должна мне фото, ты обещала, я знаю, где ты учишься». Я почувствовала, как холод поднимается по спине. Это был шантаж. Моя девочка, моя тихая, умная, замкнутая дочь, которая никогда не жаловалась, никогда не просила помощи. Я листала сообщения дальше и видела, как ее ответы становились короче и испуганнее. «Пожалуйста, не надо, я не могу, оставьте меня». Последнее сообщение от нее было отправлено в 2 часа 47 минут. Я устала, я больше так не могу. Глаза наполнились слезами. Я поняла, почему она не спала ночами, почему перестала есть, почему все чаще закрывалась в комнате. Я была рядом и не заметила. Осторожно разбудила и Досенка, Просмис. Она Рико подняла голову IV паник посмотрела на меня, потом на телефон. И легко побелело. Мам, тай ситала, голос дрозл. Обняла и так крепко, как могла. «Прости меня», – прошептала я, – «прости, что не заметила. Но теперь ты не одна. Слышишь, никогда больше не одна». Она заплакала, не тихо, не сдержанно, навзрыд, как плачут дети, когда боль слишком долго копилась внутри. Я гладила ее по волосам и чувствовала, как каждый ее всхлип разрывает мне сердце. «Он сказал, что если я расскажу, он пришлет все тебе», – прошептала она, я боялась. «Я думала, ты меня возненавидишь». «Никогда», – твердо сказала я, – «что бы ни случилось, ты моя дочь. И это не твоя вина». В ту ночь мы не спали больше. Я сделала скриншоты переписки, записала номер, мы вместе заблокировали его. Утром я позвонила в школу, затем в полицию. Мне было страшно, но гнев был сильнее страха. Через несколько недель все закончилось. Этот человек оказался не тем, за кого себя выдавал. Он больше не писал, но самое важное, моя дочь снова начала улыбаться. Иногда я все еще просыпаюсь в 3 часа ночи и иду проверить, спит ли она. Я смотрю на ее спокойное лицо и понимаю одну простую вещь. Самое страшное не то, что может случиться с нашими детьми. Самое страшное не заметить, когда им нужна помощь.